Вас турбують неприємні запахи під час готування їжі. Набридло щомісяця відмивати кухонні меблі від кіптяви. Переслідує зайва волога саме час купувати витяжку. А ми, як завжди, допоможемо вам із вибором і робитимемо це просто зараз. На даний момент существують основних три види витяжок. Тобто це йдуть купальні витяжки, йдуть плоски витяжки, тіліскопічкі. Самым большей популярностью пользуются вытяжки купольного плана. И самые мощные идут более надежные и качественные. После этого идут по вытяжке телескопического плана, то есть они, получается, используются в кухнях небольшого по квадратных метрах. Вот. Ну и плоские вытяжки используются ну, в самых таких случаях, где менее всего происходит приготовление пищи. Габариты вытяжки другое на что варто звернутий увагу, то, что про них необходимо знать и яких правил дотримуватись? Существуют два основных вида вытяжек, то есть это идет на 60 см шириной, также на 90 см. Вот. А правильно подбирать вытяжку нужно, когда в данный момент это идет вытяжка на. На 60 сантиметров точно также будет эти поверхности, духовка на 60 сантиметров. Если у вас будет э, дома присутствовать там поверхность на 90 сантиметров, соответственно, должна быть вытяжка также на 90 сантиметров. Если вот вытяжка будет меньше размером, допустим, на 50 сантиметров, а поверхность там плита на 90, 60 либо 90 сантиметров, она будет, естественно, неэффективна. Окрім габаритів, зверніть увагу на потужність приладу в цьому питанні. Правило чим потужніша, тим краще, не зовсім правильне, адже існує чітка схема розрахунку. мощность вытяжки подбирается в зависимости от того, какая, насколько большая у вас кухня. Если кухня, к примеру, у вас там 10-12 квадратных метров, это должно быть примерно 700-800 кубических метров. То есть очень просто подобрать для потребителя. Она должна обслуживать помещение, поменять воздух в нем 10-12 раз за час в среднем. Это будет правильно подобрана вытяжка. Вытяжка должна монтироваться в диапазоне 60-80 сантиметров от плиты. Вот, это будет самое эффективное расположение вытяжки. Первое, не вытяжка. Може бути електронним і механічним. Серед додаткових опцій: підсвітка, різноманітні фільтри, кілька режимів потужності. Пам'ятайте про це і гарного вам ремонту.